Путин начал войну от скуки. Как Хавьер Милей поднимает экономику Аргентины. Обмен пленными. Вы смотрите новости с еженедельного митинга у посольства России в Лиссабоне. Сегодня 4 января, 14:30. 19 декабря в ходе прямой линии Путин заявил, что когда все спокойно, становится скучно и хочется движухи, а теперь свистят пули у виска. А также сказал, что с экономикой пока все нормально. 1 декабря издание Deutsche Welle рассказало об изменениях в законе о бюджете, подписанном Путиным. На четверть увеличатся расходы на армию, а также увеличатся расходы на силовые ведомства. 23 декабря журналист Дмитрий Низовцев на канале Навальный Лайв показал, что набор продуктов к новогоднему столу за 2024 год подорожал на 23%, а за 3 года с начала полномасштабной войны с Украиной подорожал на 62%. Издание «Радио Свобода» перечислило, на что еще поднимаются цены с 1 января из-за роста налогов, акцизов и тарифов. 28 октября Путин признал сложности в российской экономике и ускорившуюся в 4 раза инфляцию, цитировало совещание по экономическим вопросам издания The Moscow Times. Среди причин он назвал внешние санкции, дефицит кадров и технологий. Путин потратил сотни тысяч жизней, налоги и выгодные контракты на продажу энергоресурсов, доставшиеся ему от предшественников на то, чтобы развлекать себя войной, а предателями назначает тех, кто его критикует. 28 декабря он подписал стратегию по противодействию экстремизму в России. Издание Deutsche Welle рассказало подробности. Экстремистами называются уехавшие из России граждане и те, кто рассказывает правду о войне в Украине. Следить за ними предлагается с помощью искусственного интеллекта. Избранный в ноябре 2023 года президентом Аргентины Хавьер Милей спустя год дал интервью на канале Лекса Фридмана. Он рассказал, как, сокращая роль государства, в короткие сроки им удалось спасти страну от гиперинфляции, сократить бедность на 11% и начать выплачивать долги, оставленные предыдущим правительством. И хорошие новости. 30 декабря при посредничестве Объединенных Арабских Эмиратов Россия и Украина обменялись военнопленными. В Украину вернулись 189 и в Россию вернулись 150 человек. Каждый третий россиянин был найден с помощью проекта «Хочу найти». В тот же день США выделили пакет военной помощи Украине на сумму почти 2,5 миллиарда долларов. По данным чешского новостного агентства CTK, государственный оператор электросетей Словакии продолжит поставки электроэнергии в Украину. Ранее премьер-министр Словакии Роберт Фицо угрожал Киеву прекращением поставок в ответ на прекращение транзита российского газа через Украину. По данным издания The Times, российские обстрелы повредили или уничтожили уже 80% объектов энергетической инфраструктуры Украины. Поддержите сбор в 100 тысяч евро на портативные электростанции для больниц и школ Украины. Поздравляем с наступающим православным Рождеством. Пруфы и ссылки в описании. Подписывайтесь и помогайте.